Идея открыть бизнес на такси ко мне пришла в феврале этого года, когда я поехал за бизнес-идеями в Москву. Там я провел несколько встреч. Одна из них была с моим товарищем Максимом Щеголевым из Тюмени, который за полгода создал огромную компанию. В общем, он меня вдохновил этим проектом. Я даже хотел инвестировать в автомобиль, в его управляющую компанию. Они фокусируются там на премиальных автомобилях, и мы их модель, грубо говоря, скопировали с разрешения Максима, но немножко по-другому работаем. То есть у нас в Челябинске не развиты, не используются спросом, точнее, автомобили бизнес-класса. Ездят в основном все на экономии. Поэтому мы взяли автомобили эконом-класса. Нам очень повезло. Так как организовывал мероприятие, у меня очень широкая сеть знакомств. И меня познакомили с человеком, который более 5 лет занимается бизнесом на такси и очень-очень в этом экспертен. Мы поработали с ним, взяли у него консалтинг, он причесал нам все юридические моменты, страховые моменты, моменты по управлению водителем, найму сотрудников. Да. В общем, он нас хорошо так раскачал, и мы заработали 47 тысяч рублей, 4 автомобилей за неделю. То есть потенциально 200 тысяч рублей мы уже с 4 автомобилей за месяц можем и зарабатывать. Автомобили мы закупили марки Datsun Ondo, в том числе укомплектовали их зарядными устройствами, держателями для телефона, проводами, установили магнитолу, так как в первый раз мы взяли без магнитолы, газовое оборудование поставили, то есть автомобиль на газу. Машины мы вывели на линию 28 июня, сейчас у нас 12 августа. Я сейчас расскажу про первый месяц, он такой был немножко мандражным, я вообще был на Алтае, проходил курс голодания там. Мы сначала их не установили на газ, так как у нас как бы не было вот столько вливаний, и так мы там заплатили первоначалку по лизингу, мы их запланировали потратить там ближе к середине июля. И поэтому мы в первый месяц заработали там в общей сложности 90 тысяч рублей, это валовая прибыль, которая вся съелась там лизинговыми платежами, там газовым оборудованием и так далее, всякими закупками. Мы их сдавали в первое время по суткам по 900 рублей в сутки. Сейчас у нас работают в графике, то есть посменно, каждая смена 12 часов, за смену мы берем либо 1000 рублей, либо работаем 60/40 в сторону водителя, то есть у нас водители тоже зарабатывают. В этот бизнес я зашел не один, я пригласил своего друга, потом еще одного друга, то есть мы занимаемся втроем. У каждого есть своя зона ответственности, один операционный управление принимает участие, второй занимается технической оснащенностью. Я занимаюсь больше моментами там, юридическими, бухгалтерией, развитием, ну и привлечением инвесторов. Почему мы выбрали именно автомобили Datsun? Во-первых, нам порекомендовал консалтер, тот человек, который нас обучал и который сейчас нас ведет, то есть мы планируем дальше именно с ним продолжать работу. Во-вторых, цена, конечно же, то есть автомобили в рынке там стоят 550, мы с условием лизинговой скидки получаем за там 470 тысяч рублей. Это не пустой автомобиль, там есть там определенные там уже комплектация, там кондер, музыка и так далее. Также стоит упомянуть, что автомобиль неприхотлив и прост как велосипед, дешев в обслуживании по запчастям и по ремонту. Всем привет, меня зовут Илья, я занимаюсь оперативным управлением в управляющей компании «Успех». Начали свою деятельность с конца июня текущего года. Основная деятельность сейчас направлена на сдачу машин в аренду под такси. В данный момент у нас 4 своих автомобиля плюс 1 автомобиль работает под выкуп. Автомобили марки Datsun Ondo. В ближайшее время планируем брать еще 5 автомобилей. Непосредственно мои задачи — это проведение собеседований с водителями, инструктаж по телефону, ответы на вопросы, возникающие у водителей. Водитель приходит к нам, проходит собеседование. Если его устраивают наши условия, нас устраивает его история, так скажем. У нас есть человек, ответственный за техническое состояние автомобилей. Он проводит непосредственный инструктаж именно на месте в автомобиле. Обязательно проезжаем с ним там определенный маршрут, смотрим, как он ведет себя за рулем, адекватный он водитель или нет, соответствует ли его стаж там его навыкам. После этого принимаем конкретное решение, подходит он нам или нет. В данный момент мы практически закончили обучение специально приглашенного человека, который помог нам разобраться в некоторых нюансах, такие как там, часть юридических вопросов, он закрыл часть бухгалтерских вопросов. Таким образом, сейчас мы более четко ведем бухгалтерию именно по налоговой. Схема сейчас отработана на 4 автомобилях. Когда берем машину, мы отработаем ее на 10 автомобилях, и после этого уже без проблем можно как бы это все дело масштабировать, и хоть до 50, хоть до 100 автомобилей без проблем. Почему мы выбрали направление именно такси? Изначально у меня были мысли такие, то есть я пробовал специально работать в такси, на себе тестировал это все, то есть я прошел, грубо говоря, там от водителя до там,
владельца таксопарка. То есть я знаю всю кухню изнутри. Изначально Руслан, у него эта тема родилась отдельно, то есть и в его голове, в моей голове это родилась идея отдельно. И когда мы встретились и обсуждали, сошлись на этой теме и решили, что если уже у двух человек такая схожая идея, то, соответственно, над этой темой можно работать. В чем плюс? То, что я и сейчас, допустим, давно уже не садился, но, в принципе, могу там в любое время, если что, сесть там, немножко потаксовать. Для чего это нужно? Чтобы, грубо говоря, держать руку на пульсе и понимать водителей, понимать их проблемы, которые там у них могут возникать, либо там что-то заявки не приходят, или еще что-то, закрывать их, в общем, боли, разбираться в таксометре. Какие-то моменты любого могу проконсультировать и практически на все вопросы ответить, если у них что-то возникает. Всем привет, меня зовут Рамазан, я являюсь партнером управляющей компании. Я отвечаю за техническую часть автомобиля. На всех наших автомобилях установлено газовое оборудование последнего поколения. В период нашей работы мы сталкивались со следующими проблемами. Неисправность топливного насоса, пробили колесо водителя, получили небольшие царапины по кузову. Также мы создали чат среди водителей. Это позволяет им оперативно решать возникшие вопросы. А также мы обязали их отписываться, когда они выезжают за город. Это сделано для того, чтобы мы знали, что водитель выехал за город по заявке, а не случился какой-то форс-мажор. Также в каждой машине имеется журнал приема и передачи водителя. Заступая на смену, водитель принимает техническое состояние автомобиля, уровни жидкости, состояние колес, состояние салона, состояние кузова. И только после этого водитель ставит в журнале подпись о том, что автомобиль принят. На данный момент данный вид бизнеса очень популярен в стране, поэтому если у вас возникают какие-то вопросы дополнительные, обязательно пишите в комментариях, я вам на все отвечу. До встречи на канале, чтобы у вас все было хорошо, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, обязательно увидимся с вами в следующем ролике. Удачи!